Всем привет! На часах время почти 5 утра. И мы не спим не потому, что мы такие зожники, а потому что мы отправляемся в очередное мини-путешествие. И на этот раз мы отправляемся тоже за границу, но в Беларусь, а конкретнее в Минск и в его окрестности. Время 8:30, мы почти под Смоленском, едем дальше. Приехали до Минска, вот такой у нас прекрасный вид из окна. Мы уже заселились, сейчас чуть-чуть отдохнем и пойдем изучать город. Шли в одно из самых популярных мест гастрономии в Беларуси, которое все советуют. Это кафе «Васильки». Сейчас будем пробовать.
Сегодня у нас второй день в Минске, погода прекрасная. Сегодня по плану тоже прогуляться по городу, потому что тут оказалось довольно много красивых, интересных мест. Так что вперед!
Это наш третий день в Минске. Сегодня мы отправляемся за город посмотреть на замки. Думаю, это будет очень интересно, красиво. Сегодня, конечно, погода не такая ясная, но я надеюсь, что дождя не будет, а все остальное ерунда. Наша остановка — это город Мир, и на фоне меня его главная достопримечательность — это Мирский замок. Следующая наша остановка — это город Несвиж и Несвижский замок.